bała siła Abu ya horjach nawa Amon dai khayjun Fed blajay khash kudwam Akhamar farra Мы продолжаем цикл наших бесед об образе древа жизни осетин. И сегодня мы будем говорить о том, какое воплощение этот образ получает применительно к осетинскому традиционному жилищу. Прежде всего, конечно, следует сказать о том, что в традиционном осетинском жилище в центре всегда находился опорный стол, который по-осетински называется садженс, и который, конечно, имел в первую очередь утилитарные функции. На этот опорный стол опиралась так называемая матица. Это такая поперечная продольная балка, поверх которой уже располагались поперечные, более короткие балки, которые держали крышу. Это матица по-осетински называлась ахарок. И те сохранившиеся образцы этих опорных столбов, они ясно свидетельствуют о том, что в них не только сама фактура, да, сам материал, который шел на их изготовление, связан с деревом, но еще и сам образ находил воплощение, образ древа жизни, потому что верхняя часть нередко оформлялась в виде кроны. И там можно увидеть и образы и солнца, и луны. И, собственно, это центральное положение, да, в жилище, оно, конечно, подтверждает, да, вот, делает несомненным отождествление этого опорного столба с положением, которое древо жизни занимает в картине мироздания. Есть еще, кстати, и образное выражение. Да, вот садженс подразумевает не только элемент этой конструкции жилища, но он в переносном смысле используется, когда хотят сказать о надежной опоре, на которую возлагают, как бы, вот, на которую уповают, прочности которой не сомневаются. И в целом это говорит о том, что образ важен для культуры, что он культурой освоен. Но для традиции характерно такое свойство, как вариативность. То есть один и тот же образ, один и тот же элемент даже внутри жилища может иметь своего рода дублера, когда он получает вторичное воплощение, но уже в другом виде. И вот таким воплощением образа древа жизни в жилище можно также считать и очажную цепь. И этот образ оказывается, хотя он не древесный по своей текстуре, тем не менее он по своей функции вполне соотносим с древом жизни и наделяет вот этот образ дополнительными смыслами, которые раскрываются, если обратиться к месту и роли, которое цепь занимает в очажном комплексе. Но прежде, чтобы не оставалось никаких сомнений в том, что цепь тоже коррелирует с древом жизни, я скажу, что сохранились образцы цепей. Ну, если вы конструкцию себе представляете, да, то сверху цепи крюк, с помощью которого цепь крепилась к балке. Снизу цепи лапка, на которую вешали котел или такую вот традиционную сковороду. И вот на этой лапке сохранился растительный орнамент в виде елочки, который позволяет соотносить цепь с древом жизни, даже по внешнему виду. А по функции эта связь вполне очевидна, и я сейчас расскажу, собственно, в чем она состоит. Важно понимать, что в осетинской традиции цепь считалась одной из святынь.
Вот Костахи Тагура в своем известном этнографическом очерке «Особа» прямым текстом пишет, что очажная цепь – это вот вместе с приочажным камнем. Это святыня для каждого из осетин, и нет большего оскорбления, значит, чем оскорбить эту цепь. Рядом с цепью не то, что не сквернословили, но не говорили громким голосом. Когда невеста уходила из дома, то ее обводили вокруг цепи. Когда покойника выносили, да, то он, находясь внутри дома, он лежал на скамье тоже рядом с очагом, рядом с цепью. И помимо цепи в очажный комплекс входит очажный камень, уже упомянутый, кона. И Костахи Тагуров об этом не говорит, но нет никаких сомнений в том, что отверстие дымохода тоже, несомненно, входит в этот очажный комплекс. В подтверждение я хочу сослаться на особый ритуал, который связан с остинским традиционным весенним праздником, когда топленым маслом смазывались окна и смазывался дымоход. Это был такой способ выражения особого отношения к источнику света. При этом название и окна, и дымохода, оно одно и то же. Называется одним словом «рузенг», и слово это связано с существительным «рухш», которое значит «свет». И тот факт, что по отношению к дымоходу использовался особый ритуал, он свидетельствует о его особом культурном статусе. То есть он вполне по своему статусу соответствует двум другим элементам, да, цепи и приочажному камню. И вот здесь мы опять сталкиваемся с этой трехчастной структурой, которая характерна для мифологического сознания. Здесь мы имеем дело с мезокосмом, да, вот с срединным представлением об устройстве космоса, потому что кроме общества, мезокосм еще находит воплощение и в устройстве жилища или поселения. И здесь нижний уровень, да, подземный, хтоника, то есть корни дерева, это очажный камень, ствол дерева, да, вот земная часть, это сама цепь. И хотя она расположена вот просто посередине, нужно еще понимать, что по своему происхождению цепь, как правило, бывает связана с небом, потому что существуют легенды об обретении этой цепи. И часто рассказывается, что открылась небесная дверь, да, Арвдвар, и из этой двери как раз вот цепь упала на землю. И эта цепь полыхала синим пламенем, к ней боялись приблизиться, но при этом она не приводила к пожарам. И затем, когда уже ее брали, то она не причиняла никакого вреда. Это тот самый случай, который может быть описан как небесный благодатный огонь, ниспосланный с небес. А что касается отверстия дымохода, то оно связано с Солнцем, потому что именно через этот дымоход Солнце и освещает жилое помещение. Раньше существовала особая комната, которая называлась хазар, в которой основное время проводили домочадцы. При этом были комнаты поменьше, которые назывались уат. И вот в эти комнаты они уже шли спать на ночлег. А вся жизнь семьи протекала вот в этой, словно говоря, гостиной. Очаг делил комнату на мужскую и женскую половины. То есть если смотреть из жилища наружу, то мужская половина находилась по правую руку, а женская находилась по левую руку. Очажный камень, кона, делил жилище на внешнюю и внутреннюю части.
Та часть жилища, которая находилась от камня к двери, она считалась внешней. Та, которая от камня уже вглубь, та считалась внутренней. Она была более теплой. Да, со стороны двери дуло, как бы была более холодной. Приочажный камень, он тоже мог использоваться в переносном смысле. Когда женщина, особенно пожилая, хотела приласкать ребенка, да, она ему говорила «Макона», то есть «дорогой ты мой», ну, буквально означало «тепленький», потому что очажный камень, он в течение дня нагревался, и потом он, когда уже вечером не было необходимости поддерживать открытый огонь, то он это тепло сохранял. И пожилые женщины могли садиться поближе к нему, чтобы греться. И вот так это представление о тепле переносилось на детей и служило формой такого ласкательного обращения. За очагом следила обычно незамужняя дочка. И это было связано с представлением о чистоте огня. Она первой разжигала огонь, и последней вечером огонь укрывала. Огонь был неугасимым, была такая особая специальная крышка, которой накрывали угли, чтобы жар оставался, и чтобы утром можно было огонь просто раздуть, сохранялось представление о том, что огонь неугасимый. В песнях, которые сопровождали вывод невесты, так называемые «Нана и жарок», то есть песни, обращенные к матери, там вот как раз поется о том, что вот вводят девушку, и что мать девушки остается без ее помощи, и что она ей помогала и по хозяйству, и подметала, и постель убирала. Но самое главное, что она укрывала вечером огонь. И здесь, если следовать этим путем мифологическим, да, и искать примеры в индоевропейской традиции, то мы приходим к римским весталкам, культу греческой богини огня Гестии, ну, соответственно, римская Веста, и это незамужние девушки, которые поддерживают вечно горящий огонь. Существовали особые храмы, посвященные огню. А когда в Древней Греции совершали обряд жертвоприношения, то он тоже начинался с посвящения жертвенного животного огню. И сохранились записи, например, Всеволода Миллера в его осетинских этюдах о том, что жертвоприношение может совершаться рядом с очагом, и перед тем, как жертвоприношение совершить, берется горящая головня из огня, и ею делается крестообразная, чертится такое перекрестие на лбу животного, предназначенного в жертву. Или опаляется шерсть животного. Что касается цепи, то вот этот рассказ о том, что она падает с небес, источая огонь, он хорошо коррелирует с известным сюжетом, описанным Геродотом, касающимся скифов, о том, что у скифов было 3 священных предмета, упавших с неба. Это чаша, это секира и это плуг и ярмо. И вот из этих 3 предметов с нашей цепью напрямую, оказывается, связана чаша, то есть котел. До нас не дошли сведения о том, чтобы скифы почитали цепь. Но то, что цепь напрямую связана с котлом, в этом нет никаких сомнений, потому что котлы раньше тоже изготовлялись кузнецами, они были клепанными, делались листы, которые потом вот с помощью заклепок соединялись. И они тоже считались небесными по своему происхождению. Есть вот такой
известный фрагмент у Тютчева, который завершает стихотворение, начинающееся словами «люблю грозу в начале мая». И вот последний фрагмент – это фактически изложение древнегреческого грозового мифа. «Ты скажешь, ветреная Геба, кормя Зевесова орла, пенно-кипящий кубок неба, смеясь, на землю пролила». То есть вот это образ грозы. И этот пенно-кипящий кубок, который связан, конечно, с чашей, он входит вот в этот комплекс, который связан с цепью. А для того, чтобы понять, как цепь, да, собственно, появилась, да, почему она наделяется вот такими свойствами, почему она смогла даже в каком-то смысле потеснить котел, то для этого, мне кажется, нам нужно обратиться к конструкции самой цепи. Она ясно состоит из звеньев, которые похожи по своей форме на восьмерки. И если мы будем при этом учитывать, что цепь связана с огнем, то не составляет труда перебросить мостик к кресалу. Кресало – это вот такой металлический предмет, с помощью которого высекали огонь. До недавнего времени в осетинском быту они использовались, и они были по форме так называемые калачевидные, то есть похожие на калач. И эта форма, она в каком-то смысле тоже близка к форме восьмерки. И вполне возможно, что цепь представляет собой соединение вот этих кресал, как звеньев, такую вот цепь. И для того, чтобы найти опору в истории, в этнографии, можно сослаться на известную историкам так называемую сарматскую пастушью сумку. То есть вот в Карпатском регионе в I-II веках нашей эры при раскопке сарматских захоронений были обнаружены наборы, состоявшие из кремня, кресала, ножа и оселка. То есть нож-оселок. Оселок – это то, что по-осетински шалдур, то есть точильный камень. И становится понятно, что вот этот набор, он фактически воспроизводит тот очажный комплекс, о котором мы с вами говорили. Очажный камень – это кремень. У нас есть металлическая часть, которая небесного происхождения – это кресало. И у нас есть труд, который необходим для того, чтобы поймать искры. И это, собственно, вот этот дымоход, да, отверстие для дымохода, через которое появляется солнце. И тогда у нас все эти предметы, они связываются в такой некий единый сюжет мифологический, который ведет нас опять в эпоху первотворения. И для того, чтобы этот сюжет вписать в какой-то исторический контекст, мне кажется, будет очень полезно обратиться, ну это прозвучит несколько неожиданно, к ордену Золотого Руна, к статуту этого ордена, да, его происхождению, его описанию, внешнему виду. Сам орден, он на слуху, да? Он появился в средние века в Бургундии, то есть достаточно поздно. И появился в связи с празднованием свадьбы, королевской свадьбы. И вот эта связь со свадьбой, она уже наделяет, то есть делает этот сам орден как-то ритуально обусловленным. И я вам скажу, что в основе этого ордена сюжет о Золотом Руне. Да, Ясон отправляется в Колхиду, чтобы добыть золотое руно, но чтобы его добыть, ему нужно
поразить чудовище, да, Минотавра. Вот борьба с этим чудовищем – это индоевропейский сюжет о поединке героя с воплощением сил хаоса, тьмы. И награда, которую он получает, если он, да, вот этот подвиг совершает, доступ к древу жизни, к которому его не пускает чудовище. И когда он этот доступ получает, то он обретает невесту. И поэтому этот орден как бы оказывается связан со свадебной обрядностью, как я уже сказал. А победа над вот этим хаосом – это фактически основа любого жертвоприношения. Хотя животное, которое приносят в жертву, оно домашнее, да, ну, культурное, оно воплощает в себе вот это изначальное природное представление о некоем таком стихийном начале, которое необходимо победить, необходимо приручить. Показательно то, что цепь, к которой крепится вот сам этот орден, это в описании ордена, она состоит из парно соединенных между собой кресал. То есть вот то, что мы предполагаем применительно к Остинской очажной цепи, это уже существует в виде цепи, на которую крепится орден. А помимо вот этих кресал, в